Иди сюда наверх. Иди наверх сюда. Удобнее будет жить. Ну, как тебя звать? Кто ты такая? Ты красавица. Что ты боишься? Не бойся, все будет хорошо. Здрасте всем, меня зовут Олег Новиков, и сегодняшняя история про щенка по имени Джессика. Сразу хочу предупредить, что история закончилась хорошо, поэтому не переживайте. Эта история началась с того, что я на дороге нашел бездомного щенка. Вообще места, там где я когда-то нашел найденышей, никогда не забываются, даже когда проходит несколько лет. Я всегда вспоминаю те события, особенно когда проезжаю в тех краях. Воспоминания грустные и радостные одновременно. У нас есть места, в которых живут люди, которые очень плохо относятся к бездомным животным. Почему так происходит? Это почти всегда зависит от образования, менталитета, культуры и среды обитания. Вот в одном из таких мест я и нашел щенка Джессику. Это небольшой поселок, через который проходит объездная дорога. Многие для того, чтобы сэкономить время, проезжают через эти места. Центральная улица довольно-таки ухоженная, много магазинов и разных забегаловок. Но у меня эта дорога вызывает только отрицательные эмоции, потому что каждый раз, когда я там проезжаю, я вижу сбитую собаку на обочине. Больше года назад почти в этих же местах я нашел малыша Макса. Маленький черный щенок, который вывезли за поселок и просто оставили на обочине. Вот оно. А вот оно где находится. Вот это место. Вот какая-то мусорка. И вот здесь он. Так, не убегай. Морда, не убегай. Там дорога. Там вот эта дорога. Здесь дальше деревня. Вон она. Да, сейчас идем. Жил он вот тут. Вот под этой штукой. Да, домой едем. Чего ты? Все, поехали. Иди, мой Евсебук. Тимося, ты как здесь взялся, а? Откуда ты здесь взялся? Все. Пойдем домой? Идем домой? Опа. Тихо, сейчас у меня. Он прятался под большим камнем. Хорошо, что он не выбежал на дорогу и не попал под машину. И вот прошло больше года с тех событий, и я опять встречаю щенка, который в этот раз бегает по центральной дороге, между машинами на глазах у всех. В этот день, проезжая через центральную дорогу, я увидел, как маленький щенок залез под грузовик. Пролез под ним и побежал в сторону двух мусорных баков, которые стояли на тротуаре. Я доехал до ближайшего разворота и поехал обратно. Когда я вернулся, щенок бежал на противоположной полосе прямо посередине дороги, напротив движения машин. Как я сказал раньше, в тех местах очень много сбитых собак на дорогах. Там не особо обращают внимание на собак, которые бегают по дорогам. Как он не попал под машину, для меня до сих пор загадка. Просто очень повезло. Я развернулся и остановился на обочине. Щенок был прямо передо мной. Это была девочка. Передние лапы были вымазаны красным, как будто порезаны. Я подумал, может, зацепилась за колючую проволоку в полях и поранилась. Я остановился так, чтобы оставить небольшой проход между моей машиной и забором. Я вышел из машины. Она побежала между мной и забором. Ну, в принципе, так, как я планировал. Но как только она увидела меня, она сразу попыталась залезть под машину. Я схватил ее прямо под машиной. Схватил очень неудобно, но крепко. Малая попыталась вырваться. Я не мог ее выпустить, потому что я не хотел искать ее потом по подворотням. Приятного в этом мало, а особенно в этих местах. То, что я сделал, я закрыл глаза рукой и аккуратно вытащил ее из-под машины. Закрыть глаза рукой иногда это успокаивает собаку. Ну, если это, конечно, маленький щенок. Я вытащил ее из-под машины и положил на переднее сиденье. Пока я обходил машину, она слезла с переднего сиденья на пол и пыталась спрятаться под сиденьем. Вначале она очень сильно меня боялась, но это быстро прошло. Иди сюда наверх. Иди наверх сюда. Удобнее будет жить. Ну, как тебя звать? Кто ты такая? Ты красавица. Что ты боишься? Не бойся, все будет хорошо. Мы сидели в машине, я смотрел по сторонам, пытаясь что-то увидеть. Откуда она там взялась, непонятно. До выезда из деревни 1 квартал, потом начинаются поля. Электронного чипа на ней не оказалось. Ошейника с биркой тоже. Значит, она официально бездомная собака. Мы постояли еще немного и поехали домой. Я выехал из деревни, и мы поехали по направлению к скоростной трассе, подальше от этих мест. Кушать и пить я не предлагал. Было понятно, что в данный момент ей точно не до этого. Она сидела и прятала морду под сиденьем. Нужно было дать ей немного времени успокоиться, привыкнуть к новой ситуации. Лапы были целые. Они были просто перепачканы какой-то рыжей грязью. Было понятно, что она никогда не жила в доме. Она никогда не ездила в машине, и от нее очень сильно воняло каким-то мусором. Очень сильно.
Я смотрю на ее лапы, на рыжую грязь, и тут я начинаю вспоминать, что видел похожие рыжие разводы на асфальте, по-моему, где-то в центральной дороге, ближе к выезду из этого поселка, совсем недалеко от места, где я ее поймал. В общем, я возвращаюсь обратно. Вдруг там есть еще щенки. Я решил вернуться и проверить, прежде чем поехать домой. Я нашел ближайшее место, где можно развернуться и поехать обратно. И на самом деле, на одном из участков дороги асфальт был другого цвета. На видео не очень видно, но это такой же цвет, как у нее лапы. Какая-то глина рыжего цвета. Дорога уходила вниз, в сторону небольшой промышленной зоны. Внизу с левой стороны был участок и стоянка для грузовиков. Не заасфальтированный участок с лужами грязи, точно такого же цвета. Но на ней не было следов собак. Вообще не было следов. Я спросил у охранников небольшого бетонного завода, видели ли они щенков. Охранники сказали, что иногда приходят взрослые собаки с поселка, но щенков они не видели. Я заехал на одну улицу выше. Оттуда свысока можно было рассмотреть этот участок местности. Но на самом деле это только мое предположение, что малышка Джессика была именно оттуда. Она могла прибежать откуда угодно, но я должен был проверить. Ну, здрасте. Здрасте, мордость. Какой-то звук бетонный. Мусорка. Там грязь и мусорка, и то, что у нее на лапах, очень похоже на ту грязь, которая там. Да? Ну и тут все хорошо, не переживай. Я проехал для того, чтобы посмотреть, может быть, есть еще, но нет ни следов, ни щенков. Не знаю, где она была, как она выбежала на дорогу, но не столь важно. Но, во всяком случае, больше других нет, и уже хорошо. Я еще сюда приеду завтра, посмотрю. В общем, такие дела. Вот такое приключение. Все видно. На следующий день я приехал еще раз в эти места, но я не нашел ни следов, ни щенков. Мы ехали в сторону дома, Джессика немного успокоилась. Я остановился на обочине и решил дать ей немного еды. Не бойся, чего ты так боишься? Он совсем маленький, а? Не бойся. Чего ты так боишься? Ой, девочка моя. Ой, девочка. Ой, девочка. Ой, девочка. Слышу? Что-то чудесное.
Это полностью. Я пока не буду тебе много давать, потому что не знаю, что с тобой как. Попозже дам еще, хорошо? Крышка маленькая. Как тебя будет звать, а? Надо имя тебе придумать. Давай воды. Давай воды. Бери. Смотри. Ну попей воды, давай. Давай воду. Будешь? Тихо, не мойся, погоди. Ну давай, на. Что ты говоришь? Я тебя тоже люблю. Не мойся, пауку. Ты что там делал, а? Объясни мне. Ну какого черта ты на дороге делаешь, а? Ну, вся в грязи вывалилась. Где ты была? А? Воняет от тебя, как я не знаю чего. Сейчас приедем домой, будем купаться. А? Ну, вот куда ты бежала? Объясни мне. Девушка, куда бежала? Не подлизывайся. Не подлизывайся, я говорю. Куда бежала? Давай еще воды. Давай воды еще, да. Давай воды еще, давай. Ну. Ну, в общем, вот оно чудо вот такое. С грязными лапами. Да? Это девочка. Я думаю, что ей месяца не знаю сколько. Ну, по зубам у нее очень молочные зубы. Она еще маленькая. Бежала по дороге. Там, где машина, посередине. Вот такое вот мне чудо сейчас. Что с ним делать теперь, я не знаю. Что с тобой делать? Ну, не оставлять же на дороге. Я вот, такое вот мое приключение сегодня. Да? Ты мое приключение сегодня. Ты вонючка, от тебя воняет какой-то непонятно чем. Сейчас придем, будем отмываться. Где ты лазила? А, чудо в перьях. А, такие вот дела. Не как обычно везет. Как обычно не вовремя. Ну, в общем, приключения. Все, едем домой. Ехать нам было очень долго. Почти всю дорогу малая спала. Она очень устала. Джессика, она помесь бойцовской породы. В тех краях, откуда ее забрал, таких собак используют для собачьих боев. Все это очень ужасно. Приюты и волонтеры изо всех сил стараются по возможности забирать бойцовских собак с этого сектора. Не всегда это просто и не всегда это возможно, но мы делаем все, что в наших силах. Человек, который плохо относится к животным, также плохо будет относиться и к другим слабым. И это не важно, кто это – котенок, собака, птица, лежащая в луже, или человек, который слабее. Такие люди, как правило, за счет притеснения слабого поднимают свою собственную значимость. Потому что по-другому они не могут. Они просто не понимают, что возможно по-другому. Нам нужно лучше воспитывать своих детей. Рассказывать и объяснять им, что на самом деле важно в этом мире, а что нет. Чтобы ребенок точно знал, что ни в коем случае нельзя обижать слабых. Потому что предназначение сильного человека – это помогать слабым, помогать тем, кто в тебе нуждается. Когда мы добрались домой, было уже темно. Я остановился на площадке, хотел пройтись с малой, чтобы она сделала все свои туалетные дела. Сейчас нужно выбирать место для прогулки, на которых не гуляют собаки, просто потому, что у нее еще нет прививок. Будешь самая красивая. Да? Идем? Давай. Давай, воду. Опа. Так вот. Нет. Для тебя она большая. Поднимись. Поднимись. Опа. О. Покажись. А ну встань. Здесь. Встань. Встань. О. Для тебя она большая еще. Ай. Снимай.
Делаю тебе ошейник просто. Ошейничек. Ошейничек просто. Так вот. И пойдем на улицу. Чуть-чуть маленькая. Даже ошейник большой. Ничего себе. Катя мелкая. Даже ошейника у тебя нет нормального. Нет, вон ошейник. Не, вот это да. А что же мне делать с тобой теперь? Обезьяна. Вот так ты снимешься. Сейчас пойдем. Сейчас придумаю. Стой. Так мы сделаем. Сделаем вот так. Оп. Пропустим его вот так. И вот так. Ну, поменьше. Давай. О. Покажись. О. Да? Куртка моя идет. Бось. Лепести. Пойдем. Выходи. Ну, не бойся. Иди ко мне. Сюда. Иди мой. Не на ручки. Идем. Это называется «вышел погулять». О, она вышла и села. Давай, я пописываю. Или покакаем. Я с тобой. Не, ну что значит? Джесси? Да я тебя не оставлю. Ну что это зачем? Ребенок мой. Я вышел с тобой на улицу для того, чтобы ты пописала. А ты посмотри, что делаешь. А? Ну, как вот можно с ней выйти на прогулку, она вон прячется под куртку. Идем пройдемся, обезьяна. Погулять у нас так и не получилось. Джессика все время подходила ко мне, ставила лапы на ботинки и садилась. Я думаю, что она боялась, что я оставлю ее на улице. Усталые, но довольные, мы все-таки добрались домой. Сейчас, давай. Буду снимать с себя эту штуку. Поехали. Джессика пойдет? Джессика супер. Джессика. Что даже реагирует? Хвостиком. Да, ничего. Лапочки. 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 Вот лапочки. Какая девочка. Ух, какие лапочки, грязненькочки. Чистюльки. Возле чистюльки уже розовый мостик. Да? Красотульки. Хи-хи. Давай шейку. Шейку. Вот так шейку. И красотуля. Все. Папа, давай снимем. Дома мы ее покупали и помыли специальным шампунем. Джессика была целенькая. Единственное, что у нее очень сильно был раздут живот. Но это дело поправимое. Несколько дней нормальной еды, профилактики против паразитов, и все будет нормально. Надо все равно ее вытащить, она должна в туалет сходить. Она в туалет не ходила все это время, а я чувствую, что она подпукивает. Знаешь? Кушала что-то. Кушала чуть-чуть, я дал ей там паштета А такого. водичку? Водичку не пила. Но кругом лужи на улице, поэтому нет. И всю дорогу спала практически. Как бы. Ну, Вот только начала подпукивать вот здесь. Она не выглядит какой-то такой вот ослабленный. Все?
Попробуй ее в карманчик Думаешь, посадить. она залезет? Не знаю. Там и удобненько, они Я не любят. думаю, что он залезет. Давай, мой прокрути. Да, хватился. Все. Отсюда можно наблюдать, видишь, как хорошо. У меня дома очень мало свободного места. Вернее, все места заняты. Когда тепло, есть дополнительный домик на балконе. Но сейчас зима и на улице идут дожди. Поэтому балкон это не вариант. Выделили место под столом, положили мягкий матрас и тепленькие одеяльца. Я думаю, что ей очень понравилось новое место. Малая была чистая, сытая, теперь у нее все будет хорошо. Так закончился первый день щенка, которого мы назвали Джессика. Понимаешь уже? Джессика, перестань это делать. Ты серьезная собака, нет? Ты практически зверь, нет? А ты посмотри, как ты себя ведешь. Джессика, перестань зазнаться. Объясни мне такую вещь. Вот ты прям сейчас лижешься, такая прям, вот такая прям вся. Ой. Объясни мне, когда на улице, я тебя ловил, ты убегала от меня. Почему ты убегала? Объясни мне. Объясни мне. Может, пришлось на тебя прикрикнуть даже. И ты остановилась только тогда. А сейчас ты прям себя вылизываешь меня. Не делай так. Объясни, почему? Почему сразу не прийти и сказать: Олег, привет, поехали. Почему так нельзя сделать? Этой, как ее, собачьей телепатией. Ты можешь всем собакам будущим, которых я буду находить, вот передай им так отсюда. Так, мысль ушла. Чтобы они все, как только меня видят, сразу подходили, я дверь открою и поехали. Тут ловить вас потом, вот это еще. Джеся, бедные твои хозяева. Ты их замучишь, залижешь. Ты грозная собака. Залижешь до смерти. Так, ты все, сиди спокойно. Все, сиди спокойно. Все, давай спать. Все, сиди. Джеся. Такая она классная. То есть, она такая на ощупь приятная. Такая прям как хощика. Так отъелась чуть-чуть. Да, чистая. Уже не воняет, она так воняла. Это ужас был, от нее такой был запах ужасный. Просто кошмар. А сейчас напахнет, шампунькой пахнет. Да, Джеся? Джеся. Ложись. Отдыхай. Ну не лезь в лицо. Как классно, да? Джессика очень быстро училась. Она очень умная собака. После нормального питания проблемы с животиком прошли. Мы приучали ее к ошейнику, ходить на поводке и к простым командам и играм. Прошло время, и она была готова ехать в новый дом. Мы сделали несколько фото, как всегда составили объявление о пристройстве и опубликовали в разных группах в социальных сетях. Красавица Джессика уехала в новый дом. Очень хорошая семья, очень хорошие ребята. Мама, папа, 2 детей. Папа, который понимает в таких собаках. Что значит понимает? У него когда-то была такая собака, которая прожила очень долгую и счастливую жизнь, поэтому за Джессику можно абсолютно не переживать. Ну, я знаю, потому что уже прошло время, и она довольно-таки подросла, и они присылают нам фотографии, рассказывают, что она до сих пор залазит в свой маленький домик, ложится, они укрывают ее одеялом, и она спит в этом маленьком домике. В общем, все с ней хорошо. Вот так закончилась история собаки по имени Джессика. Помогайте по возможности бездомным животным. Будьте хорошими людьми настолько, насколько это возможно. А на сегодня все. Удачи всем. Берегите себя. Всем пока.